С вами канал Центр доктора Блюма. Наш проект «Коронавирус.жизнь» продолжается и очередная передача из цикла «Коронавирус-аналитика» с врачом первой категории, иммунологом, кандидатом медицинских наук Еленой Волкаровой. Здравствуйте. Сегодня мы все-таки продолжим тему, связанную с кашлем, мокротой и всем остальным, потому что к нам поступает много вопросов. Да? Вопросы достаточно конкретные и простые, начиная вот с базового. Скажем так, вот я чувствую, что кашляю, можно ли мне при этом бегать, да? Или вопросы, идущие, скажем так, а как быть с ингаляциями. Да? То есть вот эти вопросы, они к нам поступают, и стоит законный вопрос, как вообще с этим быть и вот как найти правильную тональность. Да? То есть в очередной раз мы говорим о том, что все это не является медицинским советом в полной мере. У вас должен быть лечащий врач, который вы должны за вами наблюдать конкретно, но давайте попытаемся обозначить хотя бы базовые принципы, куда идет, что такое хорошо и что такое плохо. Вот да, так скажем. можем вот так и разделить. Да. Вопрос был, вот я помню, что был вопрос о том, нужно ли разжижать мокроту, нужно ли что-то предпринимать, чтобы ускорить ее выход, или она своим чередом выйдет, пройдя все этапы необходимые. Можно ли ускорить как-то процесс, чтобы быстрее освободиться от этого количества. Нужно сказать, что это зависит от того, опять же, да, возвращаемся к тому, что мы не даем никаких советов, что нужно прислушиваться к себе и под руководством лечащего врача производить все какие-либо действия. Но нужно понять, что если кашель влажный, а вы услышите, что кашель влажный, то есть если характерный кашель с отхождением мокроты, и вы чувствуете, что эта мокрота отходит тяжело, вам приходится еще усиленно там прокашливаться для того, чтобы ее эвакуировать. Наверное, в таких случаях можно разжижающую мокроту вещества принимать. Есть и растительный довольно большой выбор медикаментов, скажем, которые включают в себя растительные компоненты, которые разжижают мокроту. Какова наша цель в этом случае? Мы хотим из той трудноотделяемой мокроты, мы ее называем трудноотделяемой, потому что она такой сплошной конгломерат. И очень сложно выкашлять большой кусок этой мокроты. И она плохо отходит. Она плохо отходит, она плохо отлепляется от бронхиальной стенки, и она плохо вообще двигается просто. Большая масса, она плохо эвакуируется. Поэтому наша задача муколитических препаратов расщепить эту мокроту на маленькие кусочки. Вот и на каком уровне это происходит? На уровне молекул? На молекулярном. Да, то есть это были большие, стали маленькие или как это работает? Да, они были большие полисахариды, и их расщепили и стали маленькие полисахариды. Эти маленькие полисахариды легче, естественно, эвакуируются, чем один большой полисахарид, коим является мокрота. Ну так вот, расщепляя на маленькие кусочки, эвакуируется легче, кашель становится более продуктивным и, скажем, не таким отягощающим человека, не так изматывает, отхаркивается мокрота, разрешается воспаление. Как мы уже упоминали, слизь образуется в легких как реакция на воспалительный процесс. Кроме того, иммунитет реагирует, биологически активные вещества тоже привносят туда свой вклад, и тоже реакция происходит. Уже на эти биологические вещества биологически активные вещества реагирует слизистая бронхов и альвеол, и тоже вырабатывает слизь. То есть вот эти все механизмы, они переплетаются. Нам нужно сделать так, чтобы эта мокрота не осталась лежать в нижних отделах, чтобы она планомерно, не сразу вся дружно, а постепенно стала эвакуироваться, и человек бы успевал откашливать. То есть, по сути, здесь вопрос идет как раз в поиске баланса. Баланса, да? И управления этим процессом. То есть управление процессом, который, в существенной степени зависит от человека в том числе. Да? То есть мы в очередной раз поднимаем ту самую тему, что как только дело доходит даже вот до, казалось бы, такой банальной вещи, как инфекция, когда, казалось бы, все протоколы и так далее уже должны быть готовы, одним из самых важных моментов является наблюдение за собой. Да? То есть в том плане, что управление собой как минимум на уровне того, чтобы знать, что окей, у нас есть элемент, в котором мокрота не вырабатывается, потом она может вырабатываться большой кучей, и с ней тяжело будет справиться. Поэтому здесь стоит прислушаться к своему организму именно таким образом, чтобы регулировать и управлять этим процессом. Да, и если требования в этот момент, ведь резко возрастают требования,
и к мышечному компоненту, для того, чтобы происходили все вот эти кашлевые толчки эффективно, и к слизистому компоненту, чтобы выработка была планомерная, нигде ничего не застряло и не залипло, и к бронхам, и к их дренажу, и ко всей вот этой системе, которая должна, как насосы и дренажи, там, например, если взять, ну, не знаю, грядку, куда мы должны вовремя налить, но и вовремя откачать. Для того, чтобы к вопросу о грядке и о вовремя налить. Очень популярным вопросом является вопрос о воде, правильно? То есть какое количество воды, жидкости и так далее пить. И то есть есть люди как бы из серии пить по вкусу, есть люди экстремально там 4 литра залить и так далее. То есть вот вопрос, как, что ты в данном случае... Я сторонник вообще физиологического подхода ко всему. Надо прислушиваться к себе. Но если я не хочу пить, зачем мне 5 литров в день выпивать? Если я хочу пить от того, что я уже выпила 2 литра, ну что же мне теперь терпеть? Ну, все-таки нужно как-то разумно подходить ко всем этим рекомендациям, советам и к своему ощущению. Знаете, есть моменты, когда родители говорят: ой, мой ребенок, вот он не любит там, например, яйца. А потом мы берем пробы, и оказывается, у него аллергия на яйца. Ну, на воду аллергии быть не может. Или там на молоко. Ну, я к тому, что организм, он сам по себе регулирует как-то свои потребности. Не нужно уже очень так экстремально к нему подходить. Но в данном случае все равно вопрос, касающийся воды как таковой. То есть вот связь все-таки есть, связь между приемом воды внутрь, гидратацией и потенциальной вязкостью мокроты. Подобная связь существует? Ну, нет, такой прямой связи нет. Ну, конечно, если вообще человек не пьет, и у него неоткуда взяться жидкости в организме, конечно, он дойдет до какой-то, ну, критической ситуации. Но пить нужно, ну, есть люди, которые не чувствуют просто, что они хотят пить. Ну, тогда можно, наверное, как-то по часам пить. Вот, как советуют урологи, например. Там раз в 2 часа хотя бы нужно выпить там стакан воды, ну, как минимум. А, не забывайте за работой, там, сидя за компьютером, что вы вообще... Но многие попивают чаек круглые сутки, например. Ну, то есть в данном случае вот как раз прецедент вот таких советов, допустим, от урологов существует. Да? То есть есть достаточно большой класс людей, которые себя не особо чувствуют. То есть и в данном случае подобный совет, он может иметь место. Ну, да, это такой общий совет. Но если у человека есть камень в почках, ну как мы ему скажем: пейте вот такое количество, и тогда камень этот сдвинется, или еще что-нибудь, или медикаменты принимать. Поэтому нельзя никаких советов давать, а мы говорим, что организм ваш должен быть готов ко всякого рода интервенции. Это раз. А во-вторых, вы должны понять, что она уже произошла, прислушаться, и должны понять, что уже нужно что-то делать. То есть отличить момент, когда вы чувствуете: еще у меня есть силы, я сам, или от того, что уже просто сил нет, а ты все еще упираешься и думаешь: я справлюсь. Ну, то есть надо какие-то балансы вот эти искать в себе и прислушиваться к себе. Но здесь возникает интересный момент, да, то есть получается, что действительно люди же каким-то образом жили до того самого текущего коронавируса, да, то есть здесь происходили разные события. И здесь возникает, пожалуй, интересный вопрос, да, то есть опять же к теме прислушивания к себе. То есть я думаю, что одним из разумных советов является некая культурная инспекция и аудит того, а как проходили у вас респираторные заболевания в прошлом, да, и как вообще сравнить, и вообще как вы на них реагируете, что у вас, скажем так, работает хорошо, что вам легче дается: температура, кашель, так сказать, слизоотхождение и так далее. Люди, которые вообще не кашляют, говорят: вот я вообще не кашляю никогда. Так. Ну, почему это происходит? Если мы опять вернемся к механизму развития кашля, или у него подвижность грудной клетки ограничена, или у него слабые мышцы, которые организуют кашлевой толчок, или, значит, где-то есть участки легких, которые вообще ничего не вырабатывают, такие глухие, ну, не мы ему говорим. То есть это возможно? Да, бывают такие вещи. Значит, нужно с этой точки зрения смотреть. То есть человек должен озадачиваться сам до того, как произойдет какая-то катастрофа. А вот вообще твой, скажем так, потому что ты все-таки провел достаточно большое время не только в клинике, но и в исследовательском процессе. То есть вот твой опыт, связанный вот с этими немыми участками легких, скажем так, у обычной популяции, насколько вообще это актуально и о каких объемах мы, в общем-то, здесь говорим? Ну, в цифрах, опять же, я не скажу, потому что это большой разбег. Вот какой разбег ты встречала? Например, есть люди, которые смирно сидят на стульчике, да, весь день. Вот работает, не связанный с какими нагрузками. Пришел человек, бухгалтер, например, сел у компьютера и себе, для того, чтобы просто двигать пальцами, претензии к дыхательной системе минимальные. Понимаете? По лестнице он не ходит вообще, он говорит: я вообще там на 1-м этаже живу, или на лифте. У меня нету лифта.
Или там, например, я сажусь в машину, вышел из машины, дошел, сел в лифт, пришел, сел на стул, встал, пришел. Ну, в таком случае мы знаем, что дышат только верхние отделы легких и немножко средние. Вот так. А То есть здесь задние вполне и конкретно, нижние- здесь конкретная локация известна. Да, потому что задние и нижние предназначены для, ну, как резерв. Они в организме просто так, на всякий случай, ничего работать не будет, Мгм. если только не затребовано. Так, хорошо. Так если к этим участкам никаких требований нет годами, Так. так, наверное, все застойные процессы происходят там. Мы ведь уже говорили, что легкие – это большой резервуар крови, Мгм. то есть они держат в себе большой объем. Так вот эти объемы, они там себе пассивненько, ну как бы, То есть то, о чем мы говорили в одной из предыдущих бесед с профессором Блюмом, как раз разговор о том, что какая-то часть из них находится в отпуске и в ну, перманентном многие отдыхе, скажем находятся так. в долгосрочном отпуске и вообще не суть Без, не без знают. содержания, без А содержания. вот с содержанием, потому что все-таки они ведь на себя забирают какое-то Мгм. количество питательных веществ, там, пусть даже в каком-то совсем поддерживающем таком режиме. Но теперь представим, что вдруг у человека, ну, возникла такая острая необходимость, ну, убежать там от кого-то, Да. да? И он думает, а сейчас я как побегу, Так. собрался, а у него, оказывается, вот, ну, дыхательный объем-то он не включается, вот просто. То есть как вот он педаль так по заказу и нажал, по щелчку и не побежал. включается. Нет, не включается. Ему нужно разогнаться. И еще большой вопрос, разгонится ли он с первой попытки, Мгм. и сможет ли у него включиться этот легочный объем в достаточном интенсивном вот таком вот режиме. То есть немые участки легких, они могут быть достаточно То Да. есть это феномен известный и достаточно, скажем так, Да, и большой. Если брать даже по площади, то все равно, если мы берем верхние, средние и нижние отделы, то нижние отделы по площади, по суммарной площади являются Да, самыми большими, правильно? приличными. Теперь получается такой момент. Если вот по итогам, например, обследования уже выздоровевших от коронавирусной инфекции людей замеряют и видят, что у них 20-30% легких не работают. Мгм. У меня вот, например, как у пульмонолога возникает вопрос, а вообще ли они работали до И- того, как Мгм. все это произошло? Хороший Может вопрос. быть, вы ведь не мерили их до того, как у них это все приключилось, да? Может Мгм. быть, он у них уже давным-давно, может быть, даже увеличился легочный объем за счет мероприятий, которые вы провели, вентиляции и всего прочего. А 30 это вот для него вообще максимум. Мгм. Минус 30, то есть от того, что должно быть. Это может для него такой вот, ну, уже очень хорошее состояние. То есть даже вот такая ситуация возможна. Но Возможно. опять же мы возвращаемся к теме того, что ну, это иллюстрация, скажем так, вот той самой эндоэкологических проблем, Да. которые неоднократно поднимались в наших предыдущих диалогах. И с одной стороны, как бы, указание на то, что действительно человек может, в общем-то, функционировать далеко от предела, но с другой стороны, это указание на то, что есть большие резервы. Есть большие резервы. И вот я хочу еще отметить в связи с тем, что когда мы смотрим пациентов, ну, я говорю, мы сейчас в нашем центре, здесь, когда мы занимаемся восстановлением пациента, и мы начинаем давать ему нагрузку, и мы понимаем, что у него вот эти задние, нижние отделы легких не работают, то мы очень аккуратно, тихонечко начинаем раскачивать эти задние, нижние отделы. И что происходит? Человек начинает кашлять. Мгм. То есть в данном случае кашель, получается, не связан ни с какой инфекцией, не связан ни с какими, скажем так, внешними агентами, а свежий воздух, Который вдруг хлынул. Да. хвойные ароматы и морские бризы. Так. Они вдруг оказывают вот такую реакцию. Но мы всегда предупреждаем. Смотрите, мы сейчас начинаем раскачивать, и будет реакция. И Мгм. даже может быть температура и ощущение, что вы заболели. Потому что эти участки, которые были глухие, немые много лет, начинают включаться, а там что? Застой. Так. И весь этот застой начинает вымываться. Но плюс... То есть при активации происходит то самое образование Они слизи. включаются в нормальные процессы. И та слизь, которую они не выработали, конечно, она в таком количестве не будет образовываться, но какое-то ее количество начинает образовываться. Мгм. В чем плюс реабилитационного, правильно построенного, управляемого процесса? Мгм. В том, что мы включаем их планомерно. Мы не включим сразу
все, чтобы обострение какое-то произошло. Мы включим там сначала 5%, потом еще 5%, потом еще 5%, и так постепенно человек освоит эти объемы. То есть в данном случае получается, что из нижних отделов произойдет активация, правильно? Да. То есть оно таки дойдет до тех самых уровней, в которых возможен кашлевой рефлекс и кашлевой толчок, те самые замечательные бакловидные клеточки, начнут которые... вырабатывать свою прекрасную слизь, Угу. и весь этот кашель, он завершится так, как должен. То есть мы их научим заново вырабатывать слизь, выводить ее до уровня бронхов и выводить бронхами извне. Ну, то есть в данном случае под научим, ты понимаешь, как бы это Они все-таки будет... вспомнят. Вспомнят на уровне глубоком рефлекторном, правильно? Да, то есть это не будет то, что, надо ко мне дыхнуть, мне нужно нижний Нет, отдел. я говорю про легкие, в которых этот рефлекс заложен и которые вернутся в свое нормальное состояние. Но это процесс. Мгм. Это не какой-то там взмахнул волшебной палочкой, раз и все задышало. Нет, это процессы с прохождением некоторых кризисов. То есть в данном случае мы все-таки возвращаемся к теме того, что человек должен в современной ситуации, особенно если мы рассматриваем современную ситуацию, то человек, в общем-то, должен быть готов к кризисам и должен быть готов к вопросу улучшенного самонаблюдения. Я так понимаю, Да. что вот это один из важных моментов. И кроме того, он должен эти кризисы себе искусственно создавать для того, чтобы свою адаптивность не потерять. Потому что в нормальном жизненном процессе у нас никаких кризисов нет. А человек... Ну, ты сейчас говоришь, в нормальном цивилизационном образе жизни кризисы отсутствуют. Да, Так. кризисы отсутствуют, поэтому человек их себе должен создавать, повышать требования то к этой системе, то к этой системе, то к этой системе. И так обращаться к каждой системе для того, чтобы они все-таки знали, может наступить момент, когда нам придется выдать 100% нашей функции. То есть вот, скажем так, это, пожалуй, будет основным посылом. Да? То есть если мы говорим о вообще разнице подхода между оздоровительным менталитетом, я бы сказал, и вообще оздоровительной установкой и подходом к жизни, и, скажем так, ну, назовем его избегательно делегирующим, да, как бы отдающим все на аутсорс, да, то есть как бы это как раз, пожалуй, есть самый большой момент. То есть человек, который принимает на себя ответственность, должен быть готов к самонаблюдению, должен быть готов к тому, чтобы к стимуляции различных отделов и систем для того, чтобы они сохраняли свою стопроцентную дееспособность. И оздоровление понимать не так, как буквально понимается, обливайтесь водой, меньше ешьте, бегайте. Вот и вот все оздоровление, да. А оздоровление это планомерный, очень глубокий, профессиональный, сопровождаемый, управляемый процесс. Который включает в себя те самые многочисленные уровни, то, что ты сейчас, допустим, описала на уровне такой вот конкретики, касающейся непосредственно, в данном случае, дыхательной системы, точно так же он относится и к сердечно-сосудистой, и к пищеварительной, и к гормональной, и к любым другим, там, мочевыделительным. То есть все эти системы, они адаптируются к этому уже очень узкому коридору нагрузок, да, и вот сворачивают свои функции, сворачивают. И вот знаете, это как окошки в компьютере. Ты закрываешь, и потом в итоге просто пустой экран. Но в случае компьютера ты можешь нажать, и окошки откроются автоматически, а в случае с организмом нет такой волшебной кнопочки, на которую ты бы нажал, и окошки раз там, и все открылись. Ну что ж, на вот этом таком, на позитиве подобного плана, на этой элегантной аналогии, я думаю, мы и закончим сегодняшнюю передачу, возвращаясь к теме того, что окошки открываются, они есть, они открываются, но над этим нужно работать. И в первую очередь, пожалуй, главный посыл заключается в том, чтобы внимательнее относитесь к себе, изучайте себя, документируйте, понимайте, потому что никто за вас это, к сожалению, сделать, никто за вас этого сделать не сможет.